Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Орден Золотой Звезды и звание Героя Украины присвоили полковнику Игорю Гордичуку. Президент Петр Порошенко поблагодарил военнослужащего за проявленный героизм в ходе проведения антитеррористической операции. Полковник командовал боями по занятию саур могилы Лично возглавлял отряды спецназа, выполняя задания глубина разведки далеко за линией фронта. Все 12 дней непрерывных боев Гордичук вместе со своими бойцами героически удерживал позицию, несмотря на ранение и контузию. В течение минувших суток в зоне проведения АТО получили ранение четверо военнослужащих, однако жертв удалось избежать, сообщили в СНБО. По данным Минобороны, обстановка в Луганской области остается напряженной. Террористы пытались взять под контроль территорию вдоль реки Северский Донец. И ствольной артиллерии обстреляли взводный опорный пункт в районе Станично-Луганска, а из минометов был трижды обстрелян блокпост в районе Золотое Хорошее Смелое. Также террористы обстреливали наше подразделение в районе поселка Троя горловского водохранилища вблизи Никишина и Кургана Острая Могила. Неподалеку поселка Озеряновка боевики пытались штурмовать позиции украинских силовиков. Атака была отбита, блокпост остается под контролем сил то Об этом сообщили в пресс-центре операции. Причиной взрыва на Донецком заводе химвеществ стали нарушения требований технологического процесса. После захвата предприятия боевики пытались наладить на нем производство взрывчатки. Об этом заявил спикер СНБО Андрей Лысенко. Лидеры боевиков попытались обвинить в инциденте украинских военных. В пресс-центре АТО и Минобороны Украины опровергли их домыслы. Террористы в одностороннем порядке остановили процесс обмена заложниками, сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. Переговоры о возобновлении контактов продолжаются. Как заявила полномочный президента по урегулированию конфликта на Донбассе Ирина Геращенко, из-за стенков боевиков на сегодня освобождены 822 человека. Все же в списках СБУ с начала конфликта числились фамилии около половиной тысяч пропавших без вести или находящихся в заложниках. Следствие назначило еще одну экспертизу для Надежды Савченко. Об этом заявил ее адвокат Николай Полозов. Во вторник защита ознакомится с данным постановлением. Полозов также ожидает, что его известят о дате рассмотрения ходатайства и продлении срока ареста украинской летчицы. Напомню, 13 октября суд в Москве должен был рассмотреть жалобу Надежды на назначение ей психиатрической экспертизы. Однако в тот день Савченко доставили в институт имени Сербского. Из-за ее отсутствия заседание Басманного суда Москвы было перенесено на 11 ноября. С начала сентября концерн «Укроборонпром» отремонтировал и модернизировал свыше тысячи единиц боевой техники. Для оперативного ремонта в зоне АТО были созданы 47 выездных бригад. Кроме этого, для нужд силовиков дополнительно произведено свыше 200 единиц новой боевой техники. В целом, в этом году на предприятиях «Укроборонпрома» для вооруженных сил Украины произвели продукцию свыше чем на 13 миллиардов гривен. Для экономии практически полностью перешли на комплектующие отечественного производства. Украинский металл, украинские электроды, украинские люди это выполняют работу, украинская резина изготавливается, украинская пластмассовая, украинские э, оптика, и превращается в бронетехнику. У нас цена в разы меньше, чем экспортная. И эти деньги все оставляются в концерне, 24. эти все деньги перечисляются в государственный бюджет. Я вам сказал, 3 миллиарда, 3 миллиарда гривен в бюджет. В этом году. Дело о покушении на кандидата в народные депутаты Владимира Борисенко генпрокуратура переквалифицировала на теракт. Эксперты установили, что Владимиру Борисенко выстрелили в спину из короткоствольного оружия, а под ноги бросили ручную гранату РГД-5, а не самодельное взрывное устройство. Об этом сообщил советник министра МВД Антон Геращенко. Напомню, что президент Украины Петр Порошенко поручил главе СБУ срочно расследовать данный инцидент. Отчет глава государства ожидает в течение суток. Покушение на Борисенко было совершено совершено в понедельник вечером. Пострадавшего доставили в больницу. От пули его спас бронежилет. Ранее Владимиру Борисенко угрожали. 178 уголовных производств открыли правоохранительные органы по фактам нарушения избирательной кампании. 71 из них связано с подкупом избирателей. Советник министра внутренних дел Антон Геращенко сообщил, что сейчас идет расследование по этим делам. Виновных и меру наказания определит суд. В МВД напоминают, если вам предлагают деньги за ваш голос или награждают некими подарками от кандидата, необходимо сразу обращаться в милицию. Напомню, вчера президент Петр Порошенко подписал закон об усилении усиление ответственности за нарушение избирательных прав граждан. Наказания за это могут быть крупные штрафы и тюремные сроки от трех до семи лет. Но завтрашнего дня в столице начнут подключать к отоплению жилые дома, ведь к концу недели в Украине значительно похолодает. В Киев город администрации сообщили, что все объекты к пуску готовы и к 26 октября большинство из них будут с теплом. В то же время Минрегион и Минэнергоугля дали добро начать отопительный сезон в регионах. Первыми обогреют учреждения социальной сферы, учебные заведения и больницы. А также объекты оборудованы автономными системами и те, которые не используют природный газ для обогрева. Напомню, Вчера президент Петр Порошенко поручил обмену до конца недели начать отопительный сезон по всей Украине. Украина, Евросоюз и Россия сегодня проведут в Брюсселе очередной раунд газовых переговоров. Сторонам нужно работать выработать промежуточное соглашение, которое будет гарантировать поставки газа в Украину и стабильность его транзита в европейские страны этой зимой. Документ должен содержать четкие гарантии как поставок «Газпромом» согласованных объемов топлива в Украину, так и расчетов за них «Нафтогаза». Для этого Украине и России следует подписать документы, обязательные для исполнения обеими сторонами. Кризис в Украине должен быть решен только дипломатическим путем и как можно скорее. Об этом заявила канцлер Германии Ангела Меркель во время визита в Словакию. Немецкая и словацкая стороны пришли к согласию, что ЕС в ключевых вопросах должен говорить одним голосом и придерживаться принятых правил сотрудничества. В наших общих интересах найти решение этого газового спора. Мы преодолели приличный отрезок пути, но пока еще не достигли цели. Теперь Украине необходимо предоставить краткосрочный кредит для оплаты части долга за российский газ. 20 октября реверс словацкого газа достиг рекордного значения. Так, суточный объем поставок голубого топлива превысил 27,5 миллионов кубометров. Об этом сообщили в пресс-службе Укртрансгаза. По информации ведомства, поставки осуществляются в форсированном режиме. Во вторник из Братиславы планируют импортировать на 200 тысяч кубических метров меньше, чем накануне. Однако эту разницу компенсируют на польском реверсном направлении. Делается это для оптимизации транспортировки, сообщают в Укртрансгазе. Торговые преференции для Украины продлены на весь следующий год. Соответствующее решение принял Комитет Европейского парламента по вопросам международной торговли. Таким образом, Украина сохранит односторонний режим льготного экспорта товаров в Евросоюз. Рассмотрят вопрос в четверг. Европарламент должен подтвердить трехстороннюю договоренность между Украиной, Россией и Евросоюзом об отстрочке начала работы зоны свободной торговли Украины ЕС до 2016 года. После окончания отсрочки Украина должна будет отменить пошлины для товаров, поставляемых из Евросоюза. Американский бизнес просит исключить Россию из ВТО. Такие призывы прозвучали на общественном слушании в торговом представительстве США. Это ведомство курирует американскую политику по внешней торговле. Целый ряд представителей бизнес-ассоциации США заявили, что Россия не выполняет своих обязательств по ВТО. В частности, лоббируют национальных производителей и защищают свой рынок высокими пошлинами. Среди особо недовольных стали литейщики, фармацевты, производители труб и сельхозтехники. Сейчас американцы оформляют свои претензии официально, потом их направят в Конгресс, а после в дирекцию ВТО, которая и вынесет решение. В Москве погиб руководитель французской нефтяной компании Таталь Кристоф де Маржери. Его смерть наступила в результате несчастного случая в московском аэропорту Внуково. Во время вылета в Париж частный самолет нефтяного магната врезался в снегоуборочную машину аэродромной службы. Вместе с Маржери погибли все три члена экипажа. Следует сказать, что Таталь занимает четвертое место в мире по объему добычи углеводородов. В России компания реализовывала несколько крупных проектов. Причина авиакатастрофы Расследуются, есть несколько версий. Однако основная водитель снегоуборочной машины был пьян. В настоящее время уже установлено, что водитель снегоуборочной техники находился в состоянии алкогольного опьянения. Возможно, следствием будет рассматриваться вопрос об отстранении должностных лиц аэропорта на период расследования от исполнения своих должностных обязанностей. Оставайтесь с нами, не переключайтесь до встречи.